Если не начать лечение бронхита и запустить болезнь, то острая форма может перейти в хроническую. В этом случае кашель задержится на несколько месяцев, и справиться с болезнью будет намного сложнее. При лечении обязательно совмещайте прием лекарств внутрь и ингаляции, о которых я расскажу ниже. Профессор Неумывакин советует для лечения и профилактики многих болезней, в том числе и заболеваний бронхов и легких, принимать каждый день перекись водорода. Благодаря такому средству внутренние клетки организма насыщаются кислородом, токсины разрушаются, нормализуется кислотно-щелочное равновесие, что способствует регенерации тканей и омоложению всего организма. Суть метода очищения организма при помощи перекиси водорода состоит в том, что это средство, воздействуя, помогает избавиться от грибковых, вирусных, бактериальных инфекций, предупредить развитие атеросклероза, развитие опухолей, бороться с простудными заболеваниями, не допустить депрессии, омолодить организм и облегчить разного вида заболевания. Перекись водорода является одним из главнейших компонентов, которые участвуют в различных процессах, происходящих в организме человека. Доза для приема перекиси подбирается индивидуально. Начните с маленьких доз, по 3-5 капель на стакан или полстакана воды. И каждый день увеличивайте дозу до 50-60 капель в день. Если после приема появятся неприятные ощущения, не прекращайте пить перекись. Можно просто уменьшить дозу. Это признак того, что вирусы и бактерии, грубо говоря, взбунтовались. Кому же понравится насильственное выселение из обжитой среды обитания? Принимать перекись необходимо до полного выздоровления. А как говорит сам профессор, при сегодняшнем образе жизни и загаженном воздухе, перекись можно и нужно принимать всю жизнь. А сейчас я предлагаю вашему вниманию несколько рецептов от бронхита. Вот, например, этим простым и доступным способом лечения бронхита моя знакомая спасла свою племянницу от острого бронхита. А рецепт заключается в следующем. Растительное масло, нерафинированное, четверть стакана, прокипятить на водяной бане. Затем необходимо взять ткань, желательно шерстяную, такой длины, чтобы можно было охватить себя вокруг груди. Пропитать ткань теплым маслом, не горячим, но и не холодным. И обернуть. Поверх ткани нужно положить целлофан и укутаться теплым одеялом. Подобный же компресс можно делать как и взрослому, так и ребенку. Самое главное не застудиться после компресса. А повторить такую процедуру можно немного позже, через несколько дней, так как организм очень быстро привыкает к маслу, то такую масляную баню делают только один раз. Бронхит в народной медицине лечат отварами и настоями, которые содержат витамин С. Особенно полезен настой шиповника. Плоды лучше заваривать в термосе горячей водой, температурой не выше 70 градусов, чтобы в настое осталось больше полезных веществ. Если взрослый страдает от аллергического бронхита, для избавления от заболевания стоит приналечь на витамин В3. Это никотиновая кислота. Полезно включить в свой рацион говяжью печень, свинину, рыбу, курятину. Витамин также содержится в картофеле, моркови, пророщенной пшенице. Его много в корнях лопуха, плодах шиповника, ромашки, мяте, крапиве, петрушке, овсе. Разумеется, в данном случае необходимо также устранить воздействие аллергена. Справиться с мокротой помогает подорожник. Он готовится на водяной бане из расчета 2 столовые ложки на стакан воды. Принимается по 1-2 стакана за час до сна в течение 1-2 недель. Отлично себя зарекомендовала редька для лечения бронхитов. Для приготовления средства нам понадобится 2 редьки среднего размера и мед. Редька должна быть только черная. Редьку следует очистить от кожуры. Далее плоды можно порезать кубиками, можно соломкой или просто натереть на терку. Небольшое количество редьки поместить в банку. Для этих целей подойдет банка объемом в 1 литр. Затем к выложенной редьке добавить 1-2 столовые ложки меда. Так следует слой за слоем чередовать редьку с медом до тех пор, пока банка не заполнится до конца. Банку отправляют в холодильник на несколько дней. За это время редька должна пустить сок. Образуется своего рода сироп.
которую нужно слить в чистую посуду. Взрослым рекомендуется принимать средство 2-4 раза в день по столовой ложке. Детям 2 раза в день по чайной ложке. Хранить обязательно в холодильнике. А для следующего лекарства нам понадобится молоко и кедровая шишка. Для приготовления такого средства нужна шишка среднего размера и литр молока. Шишку следует помыть водой, поместить ее в кастрюлю и залить молоком. Довести до состояния кипения на сильном огне, после чего огонь уменьшить. Шишку нужно проваривать в молоке на протяжении 2 часов. Лекарственным эффектом обладает само молоко. Его нужно слить в чистую посуду. Принимать такое средство нужно по 6-7 столовых ложки каждые 2 часа. Длительность лечения – несколько дней. Молоко, проваренное с кедровой шишкой, становится горьким и неприятным. Чтобы улучшить вкусовые качества, можно добавить несколько ложек меда. Если у вас нет проблем с желудочно-кишечным трактом, воспользуйтесь мощным средством для лечения бронхитов. Это простой в приготовлении, но эффективный рецепт, позволяющий бороться не только с бронхитом, но и с другими простудными заболеваниями. Для приготовления понадобится 3-5 средних зубчика чеснока, 1-2 корня хрена. Часто в качестве дополнительного ингредиента используются томаты. Можно взять 2-3 помидора. Чеснок, хрен и помидоры измельчаются до пастообразного состояния. Можно на мясорубке. Все перемешивается. Принимать средство следует по столовой ложке до еды. Также для лечения бронхита подходит внутреннее свиное сало. Это очень хорошее народное средство. Надо смешать растопленное и процеженное через ситечко свиное внутреннее сало, сливочное несоленое масло, мед, мед желательно гречишный, и сахарный песок. Каждого ингредиента нужно взять по 100 грамм. Кипятить на огне в течение 5 минут. Но мы все знаем, что если мед кипятить, то его лечебные свойства сильно снизятся. Поэтому вы можете добавить мед уже после, когда смесь немного остынет. После чего всыпаем 2 чайные ложки какао-порошка и ставим на огонь еще на 7 минут. Как я уже сказала выше, мед можно добавить в самом конце, когда лекарство немного остынет. Все, лекарство наше готово. А лечиться им следует, принимая только по утрам, на голодный желудок, по 1 столовой ложке, запивая молоком. А это поистине волшебная смесь. Нужно взять 1 стакан измельченного воска, 1 стакан цветочного меда, 1 стакан масла подсолнечного и 1 стакан сосновой смолы. Все это вылить в кастрюльку и поставить на плиту. Варить, перемешивая, пока все тщательно не перемешается, но не доводить до кипения. У вас получится литровая банка смеси. Нужно поставить ее в холодильник. Принимать по 1 чайной ложке за полчаса до еды, запивая полстаканом горячего молока. Курс лечения продолжать, пока не закончится литр приготовленной смеси. Вкусный рецепт от бронхита. Пол-литра сока алоэ смешать с 1 килограммом меда и с пол-литром свиного жира. Добавить шоколад и перемешать. Массу употреблять до еды. Хранить в холодильнике. Курс продолжать, пока не закончится смесь. Очень эффективное народное средство от бронхита – это ингаляции. Их можно делать на основе эфирных масел, например, эфирного масла эвкалипта и лимона. Также вы можете использовать старинный метод – отварить картофель и подышать над паром, над кастрюлей. Пользоваться этим методом нужно очень аккуратно, чтобы не вызвать ожогов слизистых и не усугубить болезнь. При хроническом бронхите полезно использовать травяные сборы. Очень хорошо помогает сочетание следующих трав: мать и мачеха, чебрец, липа, подорожник, душица, солодка. Чтобы приготовить отвар, смешайте все травы, возьмите 1 столовую ложку, залейте 500 грамм кипятка и настаивайте примерно 2 часа. Средство принимают 3 раза в день, по треть стакана. Курс лечения длится от 7 до 10 дней. При бронхите рекомендовано употребление смеси меда и лука в пропорции 1 к 1. Смесь пропускают через мясорубку и принимают 2 раза в день по 1 столовой ложке в течение 10-14 дней.
Если вы не любите лук, то замените его чесноком. У многих пациентов после применения этого средства наступает облегчение. Противопоказан данный рецепт людям с заболеванием желудочно-кишечного тракта. Еще один способ избавиться от бронхита – это кумыс. Во время болезни необходимо употреблять по 1 стакану 3-4 раза в день. Еще несколько проверенных способов лечения бронхита. Сделайте сок из репчатого лука и принимайте его в качестве отхаркивающего средства. Также хорошо помогает луковый отвар с добавлением сахара. Помойте луковицу в шелухе, залейте ее водой, добавьте около 100 грамм сахара. Томите на слабом огне в течение 30-40 минут, а затем выпейте полученный отвар за 1 день. При бронхите больной должен получать обильное горячее питье и сильно потеть. Для этого можно сделать отвар из патагонной травы, плодов малины, шалфея, красного клевера, девесила, бузины, подорожника, корня имбиря с лимоном, фиалки, бузины, мяты, липового цвета. Делать ингаляции над отваром картофеля с добавлением 2 капель пихтового масла. Вылить в эмалированную посуду стакан молока. Добавить к нему 1 столовую ложку сухой травы шалфея. Плотно накрыть крышкой. Довести до кипения на слабом огне. Остудить и процедить. Далее еще раз довести до кипения, накрыв крышкой. Готовое средство выпить в горячем виде перед сном. Сварить неочищенный картофель. Размять его вилкой. Добавить 2-3 капли йода и 1 столовую ложку растительного масла. Размешиваем все ингредиенты. Выкладываем на ткань и делаем компресс на грудь. Сверху необходимо укутаться теплым платком или шарфом. Эту процедуру желательно делать на ночь. Когда компресс остынет, его можно снять. При кашле использовать березовый сок в сочетании с жженым сахаром. Приготовьте такое средство. Удалите сердцевину у редьки, засыпьте ее медом или сахаром и положите в прохладном месте на ночь. Редька даст сок, который нужно принимать по 1 столовой ложке 3 раза в день. Также хорошо принимать свежевыжатый сок репы 5-6 раз в день по 1-2 столовые ложки. Приготовьте отхаркивающее средство. Возьмите 5 чайных ложек перемолотого корня пырея, 3 чайные ложки мяты. Залейте травы 3 стаканами воды. Поставьте на огонь и доведите до кипения. Далее снимите с огня, накройте крышкой и настаивайте до тех пор, пока не остынет. Процедите средство и принимайте по 1/3 стакана 3 раза в день до приема пищи. В качестве отхаркивающего средства полезно употреблять свежий капустный сок с сахаром. Принимать его можно несколько раз в день по 1 чайной ложке. При заболеваниях дыхательных путей помогает также отвар из белокочанной капусты с медом. На сегодня все, дорогие друзья. Берегите себя.